Так, сорян, Дуслар. Сейчас в ТикТок тоже зайду. Глючит, как обычно, телефон. Сейчас. Давно у меня не было. Говорим о жизни, о том, о сём. Вот. Ну, все старые мои каналы, которые пока живы. Бывает. Давно, если меня не было, значит, и людей будет очень мало. 100 лет меня не было. Помните, я последний раз на острове, я вам давал эфир, делал, да, эфир последний. Сегодня у меня и с держателем, конечно, тяжеловато. Поэтому будет этот такой держатель у меня. Ну, как нет. Какой есть, такой есть у меня. Так, один человек. ТикТок тоже включил. Ну, сегодня, наверное, будем разговаривать о том, как получается меня жизнь учит и учит заново, как говорится, вставать на одни и те же грабли. Ну, приходится, как говорится, на ошибках опять и опять спотыкаться. Тему эфира я не назвал. Вот. Мы будем говорить обо всем. Не знаю, тут темно, да? Или что, нормально? Или мне такое чувство, как будто темно здесь, нет? Под зонтиком сижу. Вроде солнце было, а сейчас уже солнце ушло. Почти 7 уже. Какое солнце может быть, да? Так, вот. Будем... С чего даже начать, не знаю. Наверное, начнем с общего, так сказать, с путешествий. Как мы, как говорится, дошли до такого момента. Потом, может, посмотрим, почитаем новости и так далее. Ну, короче, суть такая. Суть эфира, само собой, за свободу Башкортостана с Татарстаном. Это как бы у меня, это, ну, как сказать, как и было, так и стоит. Просто, когда ты живешь, оказывается, на чужой земле, у тебя происходят всякие, так сказать, приключения жизненные. Когда у тебя или там жить негде, или там у тебя беженские какие-то лагеря, которые нужно проходить, или там у тебя нету документов, или у тебя нету жилья и так далее. Везде свои какие-то нюансы. Сейчас тоже вот сижу во дворе этого съемного жилья, так сказать. Во дворе хорошо, ну, уже прохладно становится, конечно. Потом я еще оденусь. Вот, ну, люди вот так просто мимолетно вроде в ТикТоке проходят, заходят. Привет. Так, один человек в ТикТоке, 2 человека в ТикТоке и 23 в Ютубе. Ну, есть максимально репост, максимально если я давно не сидел, просто чтобы продвинуть, так сказать, мой канал. Ну, властям Башкортостана и Татарстана я тоже пока не знаком больно сильно. Ну, там слышу иногда, порой где-то сталкиваюсь там в Инстаграме или там где-нибудь в ТикТоке, пролистывая какие-то там странички, попадаю на какие-то действия там, ну, где-то там забомбили, тут забомбили. Ну, знаете, когда ты орешь про то, что бомбили Москву 4 года, и в конце уже, когда у тебя передохли твои родственники, друзья, знакомые из Башкортостана, когда все умерли, и тут возникает вопрос такой. Через 4 года эти придурочные, так сказать, украинские войска начали долбить по Москве. А раньше что? О чем они думали раньше? Чего они там, чьи сиськи или там чьи яйца там мяли они 4 эти года? Зачем они погибали, я не могу понять. Зачем погибали мои знакомые родственники? Зачем там хохлы все дохли? Зачем донаты делали? Вот это я не могу понять. Понимаете? Поэтому сейчас, как бы, да, оно и не радостно, и не печально. Как-то пофиг уже. Вот на эту войну уже стало до такой степени пофиг. Что там творится, что они творят. Знаете, оно до такой степени уже настопиздило, блядь, эта война, что она интересной стала. Даже тем же хохлам.
Вот сегодня как раз был у меня разговор с одним человеком, с другой нацией, так сказать. Он говорит, блядь, эти хохлы, говорит, блядь, непонятные, говорит. То, блядь, с тобой говорят, блядь, про Россию, хорошо, допустим, за Россию типа они, а другие говорят, блядь, против возле тебя. И хер поймешь, говорит, блядь. И, говорит, я уже с одним подрался, говорит, на этой почве, говорит, недавно, говорит. Я говорю, у меня такая же херня, блядь. Я не могу понять, я говорю, блядь, одни, блядь, говорят на мове говори, ну, нацики натуральные, а другие, блядь, кидают, если в прошлом году, как меня Игорек этот один, блядь, и киданул меня в Париже, ну, не доплатил, как говорится. И вот как раз-таки вот насчет Кидалова как раз-таки и будем разговаривать сейчас. Поговорим о том, что творится вообще в Европе. Кто кого кидает, как происходит это весь процесс. Этот разговор я не хотел обсуждать, я никогда не думал, что это придет к этому вопросу эфир. Ну, вы как понимаете, всегда я топлю за честность, за, так сказать, чтобы люди не деградировали и так далее. Вот это, ну, так сказать, становится моим коньком, как говорится, разоблачать пидорасов, разоблачать, нахуй, гандонов, которые думают, что они такие, блядь, умные, блядь, нахуй, и могут, блядь, тебя вокруг пальца обвести и остаться просто так, блядь, в тишине, блядь. Нихуя, блядь. Как раз таки мы сегодня толкнем речь о том, что вот прям, я не знаю, июль месяц, это разоблачительный месяц, второй год у меня уже становится, понимаете, блядь. В прошлом году, блядь, гандона Навруза, блядь, таджика одного, блядь, я чмырил, блядь. И, как говорится, а в этом году теперь будем разговаривать о узбеке, который, нахуй, возомнил себя пупом земли, нахуй. Пупом земли, который, блядь, подружившись с тобой, блядь, став твоим братом, нахуй, и в один момент, нахуй, тебе, нахуй, кидает, нахуй, так сказать, блядь, нож, блядь, в спину. Именно кидает, блядь, понимаете? Таким образом, я встретил, блядь, всяких гандонов, блядь, в этом, блядь, нахуй, пространстве за рубежом, так сказать, блядь. Когда, живя, блядь, в России, постоянно, я это повторюсь еще раз, всегда пытался поддержать этих пидоров, нахуй, узбеков, таджиков, нахуй, и кыргызов, блядь. Казахов нету. Казахи иногда появлялись, но казахов нету. Я не видел, чтобы меня казах где-то, блядь, пытался зачмырить, кинуть или что-то в этом роде. Я за это как бы могу сказать. Если было такое, я вам об этом говорил когда-то, когда они там рыба продавали во время СССР, но это были времена. Я это в эфире вам рассказывал об этом тоже. Ну ладно, не будем заходить в историю. Короче, суть. Суть такая. Если вы помните, я такой, блядь, счастливый, работал на острове, блядь. Работали, блядь, считайте, блядь, сижу, блядь, тут нахуй, везде по узулянским лагерям нахрен, блядь, и тут происходит такая хуйня, блядь. Ну, я познакомился 2 года назад с человеком, думаю, ну, человек, думаю, нормально, адекватный, земляк, блядь, когда говоришь с большой буквы земляк, блядь, он нихуя, он тебя должен поддержать, блядь, ёб ты гадынский конь, блядь. Но нихуя подобного. Через какое-то время, оказывается, у людей, особенно у узбеков, это уже 1000 раз проверено, блядь, 37 миллионов узбеков, этих гнилых нахуй. Я узбек, так что все предъявы, все вы можете на меня тоже лить, проблем нету нахуй. Я все схаваю, блядь, нахуй. Схаваю, но, блядь, буду рассказывать нахуй. Буду рассказывать, как есть, блядь. Почему? Потому что, нахуй, как вы, пидоры, которые говорят, блядь, мы за свою жопу отвечаем, которые меня учили, блядь, за свою жопу отвечать в Андижане, блядь, но никто не отвечает за свою жопу. Никогда не отвечает за свою жопу, блядь. Это 21 век, блядь. 21 век за свою жопу не отвечает, блядь. Ötenin Буктамаш. Буктамаш. Сейчас в ТикТоке сейчас у меня будет блок, наверное. Сейчас я в ТикТок, если сейчас заблокируется у меня, сейчас я чувствую, что сблоканут. Я перейду, попробую на другой ТикТок, посмотрим. Но суть не в этом. Короче, идем дальше. Я этот эфир никогда не думал, что я это буду делать, но приходится делать. Приходится делать. ТикТок заблокируется, ну хуй на нам, блядь. YouTube будет терпеть, как говорится, все, что я скажу. В крайнем случае переходите на YouTube Башкортостан 2024. 2024. И вот, продолжаем дальше.
перескакиваю, у меня привычка перескакивать с одной темы на другую, блядь. Продолжаю. Мы работали, все четко. Я, ну, знаете как, блядь, добрая душа, блядь. Знаете, добрая душа, думаешь, доверяешь человеку, блядь, как-то, да, ну, работаешь. И тут мы решили поехать в Германию. Ну, почему-то здесь у нас, блядь, не получилось, как будто бы, и мы решили попереть, блядь, в Германию. Поехали в Германию и договорились, что мы будем набирать людей. Набирать людей, все пошло, кидаем рекламу, то все, договариваемся, то все. И в этот момент, блядь, моего напарника озаряет, нахуй, так сказать, жадность, блядь. Узбекская гнилая жадность, нахуй. Вот почему я теперь понимаю по истории, почему узбеки ебли друг друга, нахуй, в те времена, блядь. Почему Тимурлан, блядь, всех захватывал, потом, блядь, все наебнулось. Почему все это, блядь? Потому что они друг друга ебли, нахуй. Ебли, нахуй, этим вантусом, я не знаю, блядь, нахуй, или шваброй, нахуй. Ну, конкретно ебли, нахуй. Гнидосные, нахуй, блядь. Ебош был конкретный, блядь, нахуй. Ебош, блядь. Охуеть. Вот исходя от этого, блядь, вот это все дерьмо, нахуй, вот это сейчас дерьмо, это 37 миллионов, нахуй, дерьма этого, блядь, нахуй, перескочило все рамки, нахуй, на земле и скочат везде, блядь. Одни трансвеститы, другие шлюхи, нахуй, все скочат везде, блядь, нахуй, позоря мою нацию, блядь. Я узбек, блядь. Я башкирт, мин татар, блядь, мин узбек, мин узбекмен. Позоря мою нацию, вот такие пидоры в виде Альфонса недоделанного, нахуй, блядь, повыскакивали, нахуй, блядь, как петухи недотраханные, блядь. Исходя от этого, я, блядь, знаете, в желчи эту, нахуй, оказывается, перестал копить, нахуй. Лучше высказывать это, нахуй, чтобы понимать, блядь, нахуй, когда ты будешь общаться с каким-то человеком из моей нации, блядь, ты чтобы фильтровал этого человека. Пидорас он или не пидорас, блядь? Сдержит он свое дело или слово, или нет, блядь? Или все-таки где-то тебе подлянку сделает и киданет, нахуй? Как в моем случае. Доехав мы до Германии, начали работать, все четко. А я-то что, блядь, думаю, все нормально. А тут-то, блядь, почему же так происходило? А потому что происходило, ТикТок все забанили на сегодня. Сейчас выйду с другого. Почему это все происходило? Потому что, блядь, нихуя себе, 973 лайка произошло за это время, блядь, 220 зрителей, блядь, сидело, охуеть. Скрин сделаем. И вот, ну да, это мой главный ТикТок, потому что оно так работает. Считайте, за сколько минут, блядь, нахуй? За какой-то там, блядь, за 13 минут, блядь. И вот, исходя от этого, я понимаю, что вот этот процесс, так сказать, блядь, озолотиться и человеческий вот этот, блядь, жадность срабатывает, блядь, именно в тот момент, когда вы там, допустим, компаньоны вместе, партнеры, блядь, или что-то в этом роде. Вот всегда вот я и вслух говорил, и всегда говорил, блин, третий всегда шайтан. Третий всегда шайтан, блядь, нахуй. Во всех пониманиях, блядь. Вот этот шайтан нашептал, наверное, этому, блядь, брату-акробату, нахуй, о том, что, блядь, надо кинуть, нахуй. Рустама надо кинуть. Нахуя он нужен, блядь? Надо вынести его с игры, блядь. И вот такой вот процесс произошел, так сказать, блядь, у человека, моего земляка, так сказать, который помнил себя, блядь, пупом земли. И исходя от этого, я понимаю, что, блядь, таким образом. Сейчас я зайду в другой ТикТок, пойдем по другому ТикТоку. ТикТок так много проблем нет. Сейчас, и если это наебнется, будем уже дальше идти только по YouTube. Так, салям еще раз. Короче, продолжаем. И вот, весь этот процесс, я это все расскажу вам, потому что это нужная вещь в моей жизни, так сказать. Пожив там неделю в Германии, там неделю в Нидерландах, 2 недели, у человека, ну, так сказать, возникла все-таки такая вот, ну,
толчок такой, что нужно расстаться. А причину он не может найти. Как же расстаться со мной? Как же вот, нужно же как бы сказать, как-то, блядь, мои люди, он как бы людей начал привозить, мои люди, блядь, не, мои люди, блядь, как-то, блядь, мои люди же это, и поэтому как-то надо бабки тереть, блядь, от них, блядь, ну, что-то в этом роде. И таким образом, блядь, он придумал такую тему. Нужно, типа, мне отдельно работать, ему, типа, отдельно надо работать. И исходя от этого, он отдельно, я отдельно, нахуй. И он такую фишку сказал. Ну тогда ты давай сам, а я сам. А почему? А потому что нужны деньги, блядь, нахуй. Ему нужны деньги. А почему нужны деньги? Потому что этот ублюдок, так сказать, блядь, задолжал, блядь, нахуй в своем, это, так сказать, как сказать, блядь, правильно, блядь, сказать, блядь, образе, давайте будем называть образе, блядь, в своем, блядь, альфонском, блядь, недоделанном образе, блядь, недоделанный Альфонс, блядь, я ему так клюхуху дал, блядь, нахуй, в своем недоделанном альфонском варианте, блядь, задолжал, блядь, девчонкам в Ташкенте $7000, который, грубо сказать, блядь, может в таком состоянии, что он может кинуть, он может просто кинуть нахрен. И таким образом, ну, как сказать, станет машина у него своя. Он у них взял, блядь, в кредит, так сказать, не в кредит даже, блядь, в долг нахрен, блядь, машину за $7000. Ну, работая со мной, блядь. Решил он такой, блядь, скачок сделать, понимаешь ли. Подарил брату или там, ну, семье машину. И исходя от этого, этот момент, блядь, почему я это вообще рассказываю, да? Этот момент, и, наверное, для него, так сказать, пришло такое, ну, сознание, что нахрена со мной, получается, делиться, если он может все сам получать. Да, зачем ему партнер, вместе которым мы двигались, да, ведь несколько месяцев, если он сам может это делать. Вот поэтому, исходя от этого, когда мне говорят, что, блин, вот узбеки такие честные, узбеки такие ровные пацаны, короче, туда-сюда, добрые, всегда придут на помощь. Хуй-то там, блядь. Хуй-то там, блядь. Поймите одну вещь, блядь. Гнид хватает везде и во всех нациях. Поэтому самое интересное, что зная, что в прошлом году меня киданул Навруз, таджик, в Португалии, он сделал такой же, но только он как бы попытался он хорошо уйти, но получилось как всегда. Каком образе? У нас был работодатель Виталик. Виталик работодатель хохол. Где-то он тоже шароебится. Сейчас про него тоже отдельно расскажем. Вот он нас, получается, позвал на работу. Мы приехали в Германию, начали работать, все такое. И тут в один момент, когда мы расстались после Нидерландов с моим напарником, этот напарник, наверное, настучал Виталику или что-то в этом роде, что произошло, мы так и не поняли. Выходил там на разговор один человек, другой человек подключал я всяких людей. Ну, мы так и, короче, до Виталика не дошли. Пару дней он мне, как говорится, говорил, что будет, и так и он испарился. Его был напарник Олег, он тоже куда-то потом подевался, и я понял, что он меня заблокировал. И я считаю, что это рук дело вот того моего напарника, который просто решил слить меня. Мы как бы работали, он уже сам по себе сказал, я буду работать, я сказал, окей, давай, до свидания. Я сам по себе должен был работать, но фирма одна и фирма немца. Получается, фирма одна, и мы работали на немца. Все, я думаю, там первый заказ сделали немцу, потом они сказали, в Нидерланды надо съездить, там зашпаклевать, поделать туда-сюда. Я поехал, все оттарабанили, все четко, нам оплатили денег, все четко, приехали, и я ждал уже 3-й объект. И все. Я где-то 5 дней, что ли, ждал, ну, прилично, несколько дней я ждал, деньги капают, минус я ухожу.
И все. Я остался ни туда, ни сюда, короче. А что я буду делать в Германии? Смысл мне там? И потихоньку я начал действовать уже по-свойски и потихоньку перебираться в другую страну. Таким образом, что я хочу этим сказать? Дуслан. Потихоньку потом мы перейдем по новостям, туда-сюда перейдем сейчас. Дуслан, что я хочу сказать? Когда вы ноете, это относится узбекам, таджикам, кыргызам. Тут казахи вообще там курят, так сказать, в стороночке. Не при делах они вообще. Относится именно к узбекам. Давайте будем говорить в этом году узбеки. В прошлом году таджики насрали, в этом году узбеки. Андижанский узбек, будем так говорить. Не наебешь, не проживешь. В таком лозунге они думают, будут жить долго. Ну, пусть. Как говорится, все равно на все воля Аллаха. Что я хочу сказать этим? Что люди, которые, поверив государству, недавно мне зять даже говорил, они же по государственной дорожке едут. Мой зять это мне лечит, блин. Поехали они в Беларусь за $500. И потом он рассказывает, если вы видели новости, это везде, я даже где-то куда-то вроде, я его копернул, куда-то кинула его. Говорят, 500 евроге қандай біз ішеміз deyapti. 500 евроге, 500 долларов, какой евро, блин, Беларуста. 200 туда, Керсалонге, туда-сюда, короче, шурум-бурум, и все, у них 500, и домой отправить 200. Это зато государственная, блядь, сделка. Вы поехали в Беларусь, почетом самолетка, поехали, спортивные приехали, прям ла-ла-ла-ла, блядь. Ну, кутак. Мое даю, халя. Просто кутак. Как говорится, как мой брат один говорит, последний хуй без соли доедают. Поэтому, как говорится, последний хуй, чтобы без соли не доедать, свой, притом, личный свой, ваш, вам нужно эзгена околны эшләтергә кирәк. Когда мы были в Германии и звали вас всех долбоебов нахуй сюда, в Европу, вы говорили, а как можно приехать, а что делать, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ой, нам визу не дают, нам это не дают. Мы вам устроили и визу, мы вам устроили все, блядь, нахуй. Попытались добиться через этих хохлов, блядь. Все хотели они сделать. И до сих пор есть эти люди у меня. Несколько людей, которые нормальные остались, которые меня еще не кинули, так сказать. Есть люди, которые могут это сделать. Приезжайте во всю Европу и работайте, блядь. В чем проблема? Нет, вам надо опиздюлиться и надо ехать в Беларусь, у Лукашенко соснуть надо, блядь, нахуй, глубоко нахуй. И там работать, а потом ноете нахуй. Барвалов, манака, унака, блядь, нахуй. А нахуй тогда поехали. Какая страна где-нибудь, вот вы видели где-нибудь, чтобы казахов вот так толпой отправили куда-то? Чтобы они позорились потом. Потом говорили, Назарбаев или кто там, блядь, Хуербаев, блядь, почему я, блядь, нахуй, поехал в Лукашенко, если у меня есть свой Казахстан, блядь. Никто же так не сказал. Вы где не слышали, чтобы китайцы куда-то поехали, сказали, блядь, Снайзенпин, нахуй, чё меня туда отправил, блядь, что за хуйня? Постоянно позорятся узбеки, блядь. Рабы, они были и в Москве, рабы, и сейчас у Лукашки приехали рабы, блядь, долбоебы, нахуй. Потом после этого говорите, блядь, почему же узбеки вот такие, вот такие, вот такие? Да потому что вы лохи, нахуй, конченые лохи, блядь, взрослые лохи, блядь. Лохопетовка, канцлер, блядь, хаммилер, блядь. Деревня Лохопетовка, наверное, у вас называется, блядь, нахуй. Где выращивают лохов, блядь. Когда вам, блядь, на весь эфир, блядь, ТикТок, Ютуб, Инстаграм, хаммерге тыкияпан, майерге келилер, ман. Вот у меня, блядь, несколько объектов сейчас, блядь, висели, блядь. Я просрал все объекты, потому что некому работать, нахуй. Я один не могу осилить, понимаете? Я один не могу осилить. Этот ТикТок тоже сейчас заблокируется. Китайцы не любят, когда про них говоришь, блядь, нахуй, про них. Сейчас заблокируют этот ТикТок тоже. Ну ничего, на YouTube выйдем. Другой YouTube выйдем. Уже ТикТок не буду выходить. YouTube подписывайтесь, пожалуйста. Башкортостан 2024. Он вот онлайн не будет закрываться. Сейчас это закроется. Башкортостан 2024. Я прям в эфире сижу. Заходите. Плиз, лайк, подписка. И вот, исходя от этого, я фишку в чем прикол понял.
что людям делаешь добро, они не понимают. Их, когда ты наебываешь, они понимают и едут туда. Вот где их наебывают, они туда едут. Просто заебись нахуй. Просто заебись. Поэтому, Дуслар, что я хочу сказать. Смысл всего вот этого происходящего в моей жизни, в жизни вас там, где-то там, кто-то умирает на войне, кто-то там, что-то там происходит. А у меня вот такая хуйня происходит здесь, блядь. Аллаха шукр, я живой, Аллаха шукр, все нормально. Но когда люди работают в паре, в компании, да, в партнерстве, я не знаю, блядь, должна быть честность и пунктуальность во всем. Нельзя, как говорится, кидать людей, которые работают с тобой или там начали работать с тобой. Нужно красиво уходить. Научитесь, блядь, красиво уходить или там расставаться. А не так, что, блядь, нахуй, когда человек один уходит, другой остается без работы. Вот этого не должно быть. Вот этого не должно быть. Ну, вот сейчас, сколько это, когда это произошло, допустим, если это произошло где-то 15, пусть будет нахуй, июля, ну, может, после 10 июля. Мы же приехали как раз-таки до 8, ну, вот с 8 давайте будем говорить, с 8 числа я уже без работы. Понимаете, с 8 числа я сделался безработным. А так все, я нормально работал, вся хуйня, блядь. Да ведь хохлы давали работу и так далее, и так далее. Но один в поле не воин. Почему? Потому что, блядь, люди, когда работают в паре, они в настройке, как говорится, больше нужны, чем один человек. Потому что только в паре ты можешь, блядь, какие-то большие колоссальные вещи делать в настройке. Один ты не можешь. Да, ты можешь, наверное, один там прийти, что-то там закрутить, прикрутить и все, блядь. Или там год будешь ебаться нахуй. Допустим, вот вчера мне предлагали 220 квадратов. Как я его буду один, в одно ебало его делать? Я не смогу его в одно ебало делать, 220 квадратов, блядь. Сколько мне нахуй? Год ебаться там надо, блядь. Чтобы его доделать, блядь. Овчинки выделки не стоит. Поэтому, когда люди работают, нужно работать, блядь, нахуй. Или честно, блядь, или вообще не работать, нахуй, блядь. Рано или поздно, блядь, нахуй, вся наебка или наебалово, оно будет выходить. Оно будет выходить, блядь, нахуй, в любом понимании. Не зря же у нас айталар, блядь, тишип шага. Тишип шага ол, бөтен жерде тишип шага, шаг ол нәрсәкәй. Исходя от этого, что я хочу теперь сказать. Человек, который кинул, ну, так сказать, по наводке моего товарища, напарника бывшего, по наводке, он, оказывается, кинул чеченцев. Этот хохол ебучий кинул чеченцев в прошлом году, оказывается. Когда у меня, точнее, блядь, так получилось, давайте расскажу. Я искал людей. Я сообщил всем знакомым, у меня очень много знакомых в Германии, чуть ли не в каждом городе у меня есть люди. Вот вспомнил Германию, вот пишет вот один аварец. Там, получается, все, TikTok заблокировали. Идем дальше. Сейчас выйду уже в этот. И вот, нихуя, 106 зрителей, блядь, село. Я же говорю, блин. Сейчас третий TikTok тоже испытаем. И вот, когда мне искали людей, когда мне искали людей, получается, когда мне искали людей, нашли людей чеченцев. И откуда, получается, парень молодой решил, ну, позвонили, мы созвонились, пообщались, то все, говорит, что, а что за Виталик, говорит? Я говорю, ну вот Виталик такой-то, такой-то, блин, хохол, короче. Ну, что-то этот, шло, а потом бах, испарились. Ну-ка, говорит, дай-ка я его, говорит, послушаю.
Послушав его голос, он узнал его. Он узнал этого хохла и сказал, что он с октября месяца прошлого года кинул киргизов, чеченцев и так далее. Целую кучу людей он киданул, оказывается, у кого мы работали. Альхамдулилля, меня, наверное, Аллах, как говорится, сберег дальше, чтобы в кидалово не попасть. И теперь они объявили розыск. Вот. Вот такая вот ситуация. Поэтому, как я понимаю, что хохлы, которые пытаются кинуть нас, там, кыргызов и так далее, может, мы ничего не скажем. Но чеченцы просто так не оставят. Они просто не могут найти его. Поэтому этот Виталик сейчас конкретно в розыске. И рано или поздно, наверное, он где-то, как говорится, выплывет и опиздюлится по полной программе. Поэтому, Дуслар, когда вы делаете какие-то общие движения с кем-то, партнерство и так далее, запомните одну вещь. Есть вход и есть выход. Не зря же говорят, вход там 1 рубль, выход 2 рубля. Вот когда вы заходите на общак какой-то, блять, нахуй, и выйти не забудьте, как говорится, таким же образом. Вот как зашли красиво, и выходите красиво. Не будьте гнидами, нахуй, блядь, которые думают, что, блядь, вот я, блядь, зашел, как хочу, так и уйду, блядь, нахуй. Нихуя, блядь, нихуя. Это может со мной так, блядь, произойдет, с другим произойдет, с третьим, нахуй. Ну, блядь, нарветесь, блядь, на кого-нибудь, нахуй, ебанутого. В жопе нож, блядь, будет за 6 секунд, нахуй, блядь. И все, блядь. Шунарга Дуслар, исходя от этого, я понял одну вещь, блядь, в этой Европе, что узбексың, блядь, таджиксың, блядь, кыргызсың, блядь, киши болмасаң сен маймуннан да хужесың, блядь. Маймун и то будет, нахуй, более, блядь, нахуй, преданнее, блядь, и равнее будет вести себя, нахуй, чем эти, блядь, дармоеды, блядь, жадные, нахуй, которые, блядь, нахуй, как говорится, готовы продать свою родную мать, нахуй, блядь, лишь бы сорвать куш-нибудь, блядь. Поэтому таких людей, Аллах с хласом, пусть, блядь, нахуй, ну, дальше Аллах Та'аля никому не дает, блядь. Не то, что мне там, вообще никому, нахуй. Врагам не пожелаю, блядь. Таких гандонов, блядь, нахуй. В виде Навруза, блядь, в виде Ибрагима и всяких таких швалей, нахуй, которые думают, блядь, вот они попали в Европу, можно все, нахуй. Нихуя подобного. Творить ничего нельзя, блядь. Творить будешь вон в гробу, нахуй, блядь. Крестики-нолики будешь играть, нахуй. Со своими шайтанами, блядь. А сейчас, нахуй, блядь, как говорится, на расслабоне, блядь, живи. А дальше уже, блядь, уже, как говорится, будешь играть, нахуй, как говорится, кость. Шундыхаль, Дуслар. Поэтому сейчас, получается, с ТикТоком тяжело. Хуй на, блядь. Будем, у меня просто один телефон, блядь, без этих, старый, блядь, без этого. Без зарядки, я его не заряжал давно. Будем читать новости тогда. Будем переходить по новостям тогда. И сейчас я этот 33-4 минуты я принципиально оставлю, выключу и еще раз зайду. Чтобы оно как бы больше просмотров взялось.